Здравствуйте, дорогие друзья, присутствующие на этом важном международной конференции. Уважаемая Ольга Юрьевна, исполняющая обязанности ректора Череповецкого государственного университета, уважаемая директор гуманитарный институт Череповецкий государственный университет Елена Валерьевна, уважаемая Вера Ивановна, дорогие друзья, присутствующие здесь. Сегодня, в этом дне, где проходит в Череповецке этот международная конференция, я бы очень хотел лично присутствовать и находиться среди вас, но по независимости обстоятельств от себя я не смог приехать. Но хочу свою тему озвучить. Это роль изобразительного искусства, воспитания детей и молодежи в патриотизме, духе патриотизма, любви, солидарности и их роль, эта роль в укреплении многовековое отношения дружеские, которые связывают Россию и Палестину. Это отношение, которое длится более 1000 лет с момента, когда российское государство официально приняло христианство как государственная религия. И на протяжении этих веков русские паломники не переставали приезжать в Палестину и даже живут. У нас очень много, даже 2 города в Палестине, Бейт-Джала и Бейт-Сахур, практически этих 2 городов живут одни русские, которые много веков назад приезжали и остались. Они, мы их считаем тоже палестинцы, они говорят по-арабски, но они носят имена Сергей, Андрей, Петр и все остальное. Дорогие друзья, в такое тяжелое время, которое пало на Россию, и которое пало на Палестину, и которое никак не может на протяжении 76 лет приобрести свою независимость и свободу, которая живет по сей день ее народ в угнетении, где происходит полное истребление народа. Народ 21 век живет в рабстве, открыто говоря, и в полном геноциде. Очень важно воспитывать детей в роли патриотизма. В этом огромную роль играет изобразительное искусство. Хочу сказать вам, что когда мы воспитываем детей именно в духе красоты, в духе искусства, конечно, их интеллект очень сильно развивается. Они становятся более патриоты, любящие своего родину, своего народа. Они видят в каждой картине, в каждый рисунок свою родину, настолько она красивая. И это воспитывает в них тоже долг перед родиной защищать ее красоту. Очень важные моменты упустили многие народы, когда они не обращали такого или государства, или режима, не обращали большого внимания на изобразительное искусство, хотя она играет ключевую роль в воспитании нынешних и будущих поколениях. Хочу сказать, дорогие друзья, я на протяжении больше 40 лет, живя в России, объездил многих республик и городов России и бывший Советский Союз, когда еще был СССР. И я заметил, что последние годы мне очень понравилось, многие учреждения превратили полностью свое учреждение как галерея настоящая. Даже такие примеры есть. В Чебоксарах есть школа 55-я, где там прекрасный директор этой школы пришел, получил несколько лет назад эту должность директора школы. Он приехал с Сомалийской республики, и первое, что он сделал все стены, стали давать информацию, хорошая информация, красивая информация о культуре, об истории и российского народа, и других народов мира. Мы даже
организовали там выставку «Палестина глазами художников России и мира». Таких примеров я видел и в Республике Татарстан. Таких примеров я видел не только в школах, я видел в клубах, я видел в вузах, я видел в домах дружбы, в дворцах культуры. Я считаю, что каждая стена не должна остаться голая. Или просто покраска остаться, или там какая-то там, скажем, какая-то... Она должна дать информацию. Эта информация должна всегда быть патриотичной, всегда должна быть красивой, должна призывать к любви к своему народу, к своей стране. Я вспоминаю те годы, когда я только приехал в СССР, и большинство, или не большинство, очень много советских людей постоянно слушали американское радио «Голос Америки». И все время они хаяли свою страну, называв ее «страна дураков». Я очень возмущался, говорю, почему вы так себя называете? Мы приехали из более 150 государств мира у вас учиться. Вы так от себя издеваетесь, что вы страна дураков. Так вы же страна космонавтов, вы страна ученых, вы страна академиков, вы страна профессоров, вы страна изобретателей, страна ядерщиков, страна атомщиков, страна физиков, математиков, великих художников, певцов, писателей, поэтов, врачей, офтальмологов. Как вы можете так, хирургов, как вы можете так себя называть? Но это просто была пропаганда, действие пропаганда против Советского Союза, чтобы его разрушить. Эта же пропаганда продолжается на сегодняшний день против России, против народов России. Все, что красиво, стараются превращать в некрасиво, в черном, белый в черном, а черное в белый. Понимаете, на сегодняшний день Америка держит более 4 миллионов айтишников на зарплаты, штатные работники получают ежемесячную зарплату для того, чтобы просто создавать фейки. Фейки – это подменять правда на лжи. И правильно называл уважаемый Владимир Владимирович Путин империя лжи. Даже другое название не придумаешь. Где лжи, там и зло, там все плохое. Поэтому мы должны воспитывать наше поколение в духе добра, в духе справедливости, в духе солидарности, в духе любви. Они должны знать, кто настоящие друзья для России, а кто не настоящие, кто фальшивые друзья. Говорят так, кто чувствует боль. Если человек чувствует боль, то он живой. А если человек чувствует чужая боль, то он человек. И можешь быть человеком и называться человеком только тогда, когда чувствуешь чужую боль. Посмотрите примеры. Когда-нибудь видели, чтобы свиньи устроили резание или геноцид против свиньи? Когда-нибудь видели, чтобы коровы устроили геноцид против коров? Или лошади против лошадей? Или овцы против овцы? Или собаки против собак? Или кошки против кошек? Это только неправильное воспитание человека, который заставляет его убивать его брата в человечестве, уничтожать его, попытаться стереть его историю, его культуры. А мы должны вместе с вами сохранить культуру этих народов России и других народов мира. Только тогда наш мир будет жить в более правильные, как говорится, росли, более правильные отношения будут строиться. И поэтому я считаю, что очень важная сегодня эта международная конференция вы проводите. И разрешите мне от всей души поздравить вас с этой конференцией. Еще раз благодарить вас всех за участие. И особенно подчеркнуть многоуважаемая Вера Ивановна Филиппова, которая меня пригласила на эту международную конференцию, и которая является более 3 года членом команды «Палестина глазами художников России и мира» и уже приняла участие в более 50 международных выставок внутри России и за пределы России по этой теме. У нас состоялось за это время более 200 выставок взрослых и детских на территории России и за рубежом. И я заметил, настолько люди в этом нуждались, узнать больше о Святой Земле Палестины, узнать о России. Мы должны и имеем одну цель –
строить мир на земле, должны быть всегда нести наше дело, это миссия, это посыл к миру, к дружбе, к солидарности, к любви, к взаимопониманию, согласию между всеми народами мира и, конечно, в первую очередь на территории России и Палестины. Всего вам доброго, дорогие друзья, и до новых встреч с вами. Мои поздравления еще раз.